Приветствую всех своих подписчиков. Но еще раз приходится снимать. Тут 2 дня снимал, много полезной информации, но и случайно все удалил. Но повторение мать учения, так что еще раз снимаю, хотя со временем туговато, но что поделаешь. Вот, смотрите, сегодня я хочу рассказать про такой нюанс. Вот он всплыл здесь у меня при настройке вот этого варианта инвертора, то что сварочный инвертор, переделанный в печку. Вот по этому варианту. Ну, в предыдущих, а сейчас так последовательно у меня идут ролики именно вот на это, по настройке, отстройке индуктора, там несколько роликов вышло. Тут я на что обратил внимание, уже вот так вышедший напрямую. Конденсаторы, греются конденсаторы, и главное не все, там 4 штуки греются аж до вздутия, а остальные в принципе холодные. Вот думал, что такое вообще происходит и почему. Вот, разные были соображения на эту повод, и сейчас я вам покажу, из-за чего греются конденсаторы, вот до вздутия совсем, вот они пузатые становятся. Вот, их аж разрывает. И очень быстро. Я сначала думал, что это просто брак. У меня таких пузатых уже набралось очень много. А оказалось все просто. Сейчас покажу. Вот еще забыл. Тоже снимал. Ну, короче, там много было видео наснято. Я сейчас это сюда. Я думаю, не длинно получится. Есть у меня фомочки такие титановые. 2 фомочки. Вот, я настолько сумел отстроить это все дело, что я титановую фомку разогреваю в этом индукторе без всяких тиглей до очень большой температуры. Сейчас я покажу, чтобы не голословным быть. Вот, сейчас магнитик возьму. Ну вот, не магнитится совсем. Вот. Ну, это я показываю, что это титан. Ну, вот по объему вот железяка, да, ну, примерно она, вот, смотрите. Так, если по массе, ну, если растянуть, она примерно будет. Смотрите, вот это весит фомочка, да, 340 грамм, да. Ну, это примерно такая же по объему железяка. 654, 52. Ну, в 2 раза тяжелее. Ну, это титан точно. Возможно, сплав какой-то титан. Они у меня очень давно валяются. Вот. Сейчас я вам покажу, как они греются. Ну что, готовы удивляться? Я сам вчера, когда это попробовал, настолько был удивлен, что вот сейчас вам покажу. Титан. Включаем. Вывожу на резонанс. 4. Задымился уже, видите? — 12 ампер. Уже смотреть на нее как бы. Титан. Секундное дело. Умудрился отстроить печку до того, что можно теперь разогревать цветные металлы без тигля, либо в керамическом тигле. Вот. Если тут это бы все утеплить, я думаю, что у него где-то до 1900, 1700, 1900 температура плавления. Я думаю, что в керамическом тигле, в нормальном утеплителе, ну тут все, сейчас он теплоотвод большой у него. Вот, это титан можно расплавить. Вот, поэтому смотрите, как себя ведет. Просто красота, да и только. Раньше я пробовал эту свать, она вообще не грелась, у меня титановая фомка. Вот. А после того, как я тут начал вот донастраивать, да плюс правильно припаял конденсаторы, все, ну все, до белого коленя титан, что ковать можно. Вот.
Ну вот так. При этом транзисторы абсолютно нормально, конденсаторы нормально, все выключаю. Теплоотвод у него хороший, быстренько очень остынет сейчас, смотрите. Но прогревается просто за секунды. Титановая фомка. Ну вот так. И соответственно сейчас я вам еще покажу, что алюминий прямо здесь, без всякого тигля, расплавится тоже очень быстро. Вот. Ну а потом я уже про конденсаторы вам расскажу, как их правильнее припаять. Ну смотрите, вот алюминий. Ну я, наверное, поменьше кусочек сюда положу, чтобы не вытекло. Просто асбестовый картон я сюда подложил, на него положу просто алюминий, без всякого тигля. И расплавлю. Вот это я вчера плавил. Ну, все, ну это подольше будет, чтобы не затягивать. Просто, чтобы понимание, можно любой объем, в принципе, индукционный. Что интересно, когда плавится непосредственно не в тигле, то он как бы внутри еще перемешивается индукционными токами, и это видно, как себя это дело ведет. Вот сейчас, ну давайте 2 положим. Я боюсь, чтобы просто у меня не стекло, чтобы не... Так вот положим. Потечет. Так, чем мешать теперь взять? И поедем. Ну все, вот объемчик небольшой. Взял. Так что, кому интересно, смотрите. Но это быстро будет. Тоже можете засечь время. Я не буду ни перематывать, ни ускорять. Чтобы было понимание, что чего можно достичь при правильной отстройке индукционной вот печки. Так, включаю, выводим на резонанс. Вот, сейчас. Левитационные тут не получится, они, конечно, тяжеловаты. Чтобы левитационную плавку сделать, можно было и левитационную, но надо индуктор меньше мотать. Этот индуктор у меня под нержавейку отстроенный, но я показывал в прошлых видео. Я просто в нем, вот, смотрите, добавляю ток, подлетает алюминий, видите? На 5 амперах он уже подлетает. 7 ампер, вот, видите? Фактически левитационная плавка для вас. 8 ампер. 9 ампер. Он становится как, вот, видите, стоит в магнитном поле и греется. Какие токи через него проходят. Ну, еще чуть добавлю. Просто он по мере нагрева токи падают, он так чуть-чуть это. Ну, вон он уже начал плавиться. Как вам такое? Все. Чтобы витки не закоротило только этого. Все, потекло. Сейчас вы увидите, как в магнитном поле токами Фуко это все перемешивается. Ну все, он растаял. Смотрите, вот у него такое, как будто кипит бульканье, видите? Это вот индукционные токи его перемешивают. И когда выливаешь, он такой чистенький, он весь перемешанный, вот он начинает сильнее краснеть. Это всего 9 ампер. Не знаю, видно, не видно там. Вот, но все, вот он, все. Сверху тут чуть-чуть обдувает его, он вытеснил это все наверх. Здесь вот у меня в нем была шайбочка. Ну вот. Все расплавилось, жидкий. О, все. Ну все, ребят, выключаю. Закипит. И улетит.
техника безопасности. Выключил, вот смотрите, просела, да? Включаю. Опа, как его индукционными токами поднимает. И это не железо, это алюминий. Кстати, я тут снимал вчера, ну вот не получилось. Точно так же расплавил серебро. Но серебро чуть-чуть не хватает, надо утеплять. Алюминий, видите, без утеплителя можно нормально расплавить, чисто в индукционных токах. А серебро там 900 градусов доходит, но вот этот ветер, и оно красное стоит, и такое вот на грани, вот течет, не течет. Вот чуть дотронешься до него палочкой, он сразу раз застывает. Чуть-чуть. Если утеплить, легко серебро в керамическом тигле и любой другой металл будет плавиться на ура. Ну вот, такие мои успехи. Выключаюсь. Все, вот застывает. Уже почти, наверное, застыло. Но не, еще он. Еще не застыло. Шипит еще. Ну, вот так. Ну все, переходим теперь к конденсаторам. Сейчас я вам покажу нюанс, на который стоит обращать когда напаиваете конденсаторы. Ну, в том видео, вот, где я рассказывал вот про этот инвертор, да, все, я показывал, как у меня напаяны конденсаторы, да. Получалось, что они квадратная пластина и припаяны по периметру. Соответственно, вот эти не грелись, а вот эти вот два с этой стороны, вот здесь они были припаяны, вот по этой стороне, ну вот как сзади там вот видно, да, также были припаяны спереди. И вот они раздувались очень быстро и выходили 4 штуки. Вот 4 штуки сверху, 4 штуки снизу. Я вот сейчас вот их припаял вот так, убрал. И все, греться перестали, все нормально. В чем причина? Объясняю. Смотрите, вот это виток подкачки вот через трансформатор идет. И он как бы, вот один виток здесь и проходит. Вот так вот получается, да? И все, что попадает вот сюда, вот в область вот этих двух витков, вот между ними, вот сюда, все дико греется. Я сначала думал, что просто, ну, греется железо, это понятно. Вот. А тут получается, что греется внутри, так как они были припаяны, ну, относительно вот этих, ну, вот так вот они были припаяны. Один и второй, относительно пластины, да? Вот этой. И снизу также два было. Вот 4 конденсатора, они вот и выходили из строя. Думал сначала, что они на себя берут большие токи, потому что они стоят как бы первые. Я там показывал уже, вот пропилил болгаркой чуть-чуть вот эту пластину, вот там видно, да? Чтобы как бы они были не первые. Все равно перегреваются. И смотрите, в чем дело. Они даже если не припаянные, и их вот сюда вот положить, вот так вот, разогревается алюминиевая вот эта внутри пленка, которая внутри, они пленочные, да, алюминиевая фольга там внутри, вот она раздувается, даже не подключенные, не подпаянные. Именно вот эти 4. Поэтому вот здесь вот я их отвел назад. Многие паяют прямо к трубкам. И у многих возникает та же проблема. Вот эти первые конденсаторы, которые вот ближе всего, вот здесь вот к этому замкнутому, как бы получается, контуру, они у всех перегреваются. Вот. И это получается не из-за токов, что они первые стоят, а из-за того, что греются непосредственно там внутри из-за наводок. Сейчас я вам покажу. Сейчас положу на текстолитину, включу и покажу, как он шустренько тут нагреется. Так что, когда будете паять, отводите сантиметра на 3 эти выше. Абсолютно холодные, при больших токах вообще не греются конденсаторы. Ну как холодные, ну градусов 30, вот так, 35, даже при продолжительной работе. Это нормально. Вот, смотрите, положил текстолитину, кладу конденсатор. Ну сюда
тигелочек поставил, чтобы не пустой он у меня был. Вот это не смотрите, поскольку у меня тестовый, я просто один резистор, ну вот который стоял у меня постройка частоты, я заменил на два, ну поплавнее, чтобы было подстраивать. У меня получается один где-то с 80 до 50 до 55, а другой с 55 до 40 подстройка. Ну, вот такой широкий интервал, поскольку я занимаюсь подгонкой вот подстройкой, ну, я показывал под каждую конкретную задачу индуктор подгоняю и показываю, как это работает, что сразу заметно, что это в разы лучше работает. Ну, смотрите, все, давайте включаем. Так, тут все на высокой частоте. Есть такой простенький пирометр. Вот. Вот смотрим. Да, видно? Сколько тут у меня? 26 градусов. Но они врут, эти пирометры, поэтому я к тому, что сейчас покажу, как быстренько набегает температура в нем. Так, значит, друзья, ну все, включаем. Вывожу, ну сейчас ампер на 10 выведу. Чем больше токи, тем сильнее он греется. Так, 6, 7, 8, 9. Ну вот давайте, 10 ампер остановимся. Транзисторы уже все, я даже не слежу за ними, они отлично работают в такой конфигурации. Все, заработало. Ну и смотрим. Побежала. Побежал нагрев. Видите? Очень шустро, просто шустро. Это он вообще не припаянный. Просто нагревается именно алюминий, который намотан. И так он через 15 минут он вздуется весь и лопнет. Как больше 100 градусов нагреется и все. Ну, до этого я доводить не буду, но чтобы не затягивать. Но поверьте на слово, я пожег кучу конденсаторов так вот, неправильно их припаивая. Все, значит, ребята, тут, ну, 10. Выключаем. Все, вот он горячий, даже вот в руке горячо его держать. Но этот бракованный у меня ножка отломанная, он такой. Попробовал. А вздувается вообще, ну просто кругленькие становятся. Вот. Раньше-то грелись ножки, я думал от ножек. А получается, что с боков меряешь его, он холодный. Ну как холодный, теплый. А здесь просто не дотронуться. Ну вот такие настроечки. Так что смотрите. Это тоже очень важно. И вот в конфигурации, когда подальше от этих трубок, все нормально работает. Все, уже проверено. Я по 3 часа гонял. Они там, ну, до 40 максимум нагреваются при больших токах. Так что справляются. Потому что на них всего 200 вольт у меня сейчас вот при моих настройках, при всех. Если индуктор правильно согласовать, под нагрузку, там все, как я объяснял в предыдущих видео, то все нормально работает. Ну и смотрите так, чтобы это тоже не голословным быть, что между вот этими двумя трубками нагревается, ну не только вот этот конденсатор, я просто уже проверил. Тут у меня есть, ну просто можно положить алюминий, можно положить сюда что угодно, латунь, и она будет греться. Так что, ну вот такие мои наблюдения. Я думаю, что это полезно для всех будет. Это вот сколько я печек делаю, уже давно как бы занимаю там для себя все. У меня постоянно с конденсаторами проблемы были. И никак не мог понять. Ну вот, а оказалось все так просто. Ну вот, на сегодня все. Ну, переснял то, что утратил. Немножко. Было, конечно, побольше я тут наснимал за 2 дня, но, видите... Бывает такое, что работаешь, и потом бац, и все потерял. Ну, ладно, все. Значит, смотрите, отстроить можно все очень хорошо. Если что-то у вас греется, либо конденсаторы
либо транзисторы, значит, у вас просто неправильно все согласовано. Вот, поэтому надо тогда думать, как, либо индуктор там, вот, про конденсаторы я вам рассказал, как стоит их припаивать лучше, чтобы они меньше грелись. Ну вот, как-то так. Ну, продолжаю тут ваять, потом придут, если мне тут подписчик обещал прислать керамический тигель, я попробую вот в керамическом тигле уже там поплавить что-нибудь такое более тугоплавкое, где-нибудь на 1700, там на 1900 градусов, непосредственно в керамическом тигле, ну и вам покажу. Я думаю, что получается, потому что вот так вот, как вот сейчас вот алюминий я расплавил, серебро плавится тоже так же, положил просто вовнутрь, оно расплавилось. Вот, так что смотрите, кому нравится, подписывайтесь, кто первый раз зашел. Я тут все пытаюсь подробно рассказывать. Вот такие дела. Ну и внизу я все-таки выложил координаты. Там, если у кого есть желание как-то помочь развитию канала, вот, либо материально, либо деталями, чтобы, ну, можно было продолжить. Сейчас что-то так сложновато уже становится. Либо я просто буду реже тогда выходить. Ну, в любом случае буду выходить. Вот. Поэтому вот так. Так что всем спасибо, кто поддерживает. Вот совместными усилиями, видите, добились хороших результатов. Ну ладно, все. Всем пока. Удачи. Не болейте. Ну и как всегда, будьте по жизни позитивны. Пока.